Ой, сколько можно? Сколько? Где я? Вы на море. Блин. И что тут надо делать, блин? Вот тут это, вот это парад. Я был, да, я был в море. И тут блок, один блок. А вон там кабарик. Вот, блин. А я что-то вижу, а вы не видите? Вот, все, появился. Вау, какая тут уже остался. Теперь тут надо лодку сделать. Вот тут камень. И надо что-то сделать. Надо тут написать. Сос, помогите! На помощь! Что? Здравствуйте! О, здравствуйте! У меня кабарик сломался. Маленький, теперь он утонул. А он там далеко. Он там мой дом. Он там большой кабарик. Да. И что это? А теперь вы вдвоем? Да, кажется. Окей. Ты пока добывай блок. Но я и знаю, ты можешь добывать блок? Дай добывай. Так, все я поставил. Вот. О, нам вот это нужно. Спасибо. Ты помогла мне? Спасибо. И как сюда пойти? Я не знаю пока. Да как пойти? Ну, я камером вот где-то вот так попал. Ну, я не знаю, тут солнышко. Это что это еще было? Ой, где ты? Ой, сам спасатель. Нет, он умчался. Нет, мама. Мама, ну пожалуйста. Мама. Что ты делаешь? Ребята, мама забрала мне зарядку. Теперь надо сломаться. Надо. Я сломал, и я сделал такая. И что-то тут не так. Я один блок, и что-то ладно. И просто я сама буду что-то тут буду построить. Так, я море, и я буду построить. Вот, на, мама, прости. Так, и это. Один блок. Аппарат нам надо сделать. Я сейчас тонусь.
я сегодня забыла там мой котик упал и сломался. Так, и это, если сейчас будет окончиться, и это, и будете смотреть мою музыку, и тут Brawl Stars вышла, вот я вам покажу. Нет, у меня нет Brawl Stars. Не буду показать. У меня нет Brawl Stars. И малыш удалить. Дай мне.